Здравствуйте, уважаемые родители, здравствуйте, мальчишки и девчонки. Вновь с вами программа «Берегаля Пиренник», в которой мы учим словам на татарском языке. Конечно, вместе с вами и нашими участниками. Давайте с ними знакомиться. Сегодня у нас в гостях Раян вместе с мамой Региной. Здравствуйте. Салям, салям. И во второй команде Амина вместе с папой Русланом. Исянмесіз. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, давайте познакомимся поближе с гостями сегодняшней программы. Начнем мы, давайте, с Раяна. Раян любит по вечерам играть с семьей в настольные игры. Любимые игры — это, конечно, лото, свинтус, найди повтор. Еще Раян любит печь самостоятельно блины. В деревне катается на квадроцикле. 3 года занимался боксом и катался на картинге. А в свободное время они с папой уезжают в лес и очень часто видят диких животных, например, кабанов, белок, зайцев, оленей. Раян любит животных, но домашних питомцев нет. В деревенском доме есть собака Белла и кошка Эмма. Вот кошку Раян нашел во дворе маленьким и, конечно, решили оставить его себе. Раян, вот любишь настольные игры. Сказал, что твои любимые игры — найди повтор, свинтус и лото. Какие еще игры настольные тебе нравятся? Дженга. Дженга. А как ты думаешь, в чем секрет победы вот именно в дженге? Какими качествами нужно обладать, чтобы победить? Что надо делать? Не трясти руки. Самое главное, чтобы руки не волноваться, да, не переживать. А почему лото? Лото — это вот любимая игра моих родителей, мне кажется, твоих родителей. Да? Почему именно лото? Почему любишь эту игру? Когда находишь цифры... Есть же такая лото-программа, где деньги дают. Деньги дают. А поэтому нравится, потому что деньги дают. А что тебе нравится больше? Доставать бочонки из мешочка или циферки закрывать? Циферки закрывать. Циферки. Вот мне, например, нравилось всегда доставать бочонки из мешка. Почему-то, вот, ну не знаю. Все время сравнивать 77 с топориками и так далее. Регина, расскажите, пожалуйста, откуда любовь к животным? Ну, потому что мы очень часто у родителей, и у нас очень много животных, и у моих родителей, и у родителей мужа, и собаки, кошки, и во дворе там домашние животные тоже часто, ну, как бы, они всегда выросли с ними, поэтому, и когда они с папой уезжают кататься на квадроцикле, тоже вот часто видят, и Райан очень любит собак, но, к сожалению, у нас дома их нет, потому что они аллергики. То есть по этой причине. Но зато есть в деревенском доме собака и кошка. А как вы думаете, когда вырастет, кем он станет? Райан? Раян, кем хочешь стать, когда вырастешь? Кондитером и бизнесменом. Кондитером и бизнесменом. Кстати, вот эти две профессии можно совмещать. Да? Я знаю мы известных кондитеров, у которых есть свой бизнес. Какой твой самый любимый торт или лакомство? Торт Сникерс. Торт Сникерс. А у человека хороший вкус. Отлично. Желаю вам удачи в сегодняшней игре. И знакомимся с нашей принцессой, которую зовут Амина. Она учится в 3 классе на отлично. Любит петь, играть на фортепиано, изучает английский язык, рисует и ходит в школу фехтования. Амина обожает животных, у нее есть хомячок. Она тут по секрету мне сказала об этом. Любит проводить время с семьей, путешествовать. С мамой ходит на постановки балета. А Амина, по мнению ее классного руководителя, выразительнее всех из класса рассказывает стихи. Но давайте вернемся к хомячку. Расскажи, пожалуйста, поподробнее. Ему 11 месяцев, скоро будет год. Он исполняет команды, получается, умеет стоять на 2 лапах, исполняет «иди ко мне», отвлекается на свое имя и иногда по своему желанию может исполнить команду «лежать». Еще я его очень обожаю, я взяла его совсем крошечным из зоомагазина, получается, там все хомяки мне были по душе, но больше всего ко мне интерес проявил мой хомяк, который у меня сейчас есть, потому что он первый ко мне проявил любовь, начал меня лизать, подходил ко мне, и я его, по мнению себя, взяла. Вообще, я его сама попросила на Новый год. Я очень хотела себе домашнего питомца, но, к сожалению, у меня аллергия на кошек, и завести я их не могу. Мама говорит, если бы у меня не было на них аллергии, я бы завела кошку. А так у меня еще в деревне есть полно своих друзей домашних. Большая немецкая овчарка, ей 11 лет, 5 котов, из них 3 кошки и 2 кота. Еще курицы, цыплята, коровы и бараны. Ничего себе у вас
целое дружное семейство. Как хомячка-то зовут? Норман. Норман? Почему такой? Брат придумал. Брат придумал. Получается, когда упадет, все Норман. Он свою жизнь плакал только 3 раза. Кто, хомячок? Он еще и плачет, хомячки? Ну, я когда его с высоты уронила случайно. Ну, аккуратнее надо относиться к хомячкам. Руслан, расскажите, пожалуйста, почему отдали фехтование? Вы знаете, для меня это до сих пор вопросом, потому что выбор это сделала в основном жена. А Амина у нас очень активный ребенок, и мы пытаемся показать ей все спортивные мероприятия. И записать, и сделать выбор ребенку. Остановились на фехтовании, ей очень понравилось, и она сейчас очень результативно занимается и показывает хорошие результаты. Вот. И поэтому мы решили остаться. Итак, Амина, что, говори. Я пошла на фехтование, потому что мне все каникулы летние, конец каникул. Бабушка покупала мороженое, она меня уговорила. Ага, все-таки бабушка уговорила, да? Понятно, все теперь понятно. Ну что, друзья мои, отправляемся мы прямо сейчас в путешествие после таких рассказов. Ну и, конечно, в путешествие отправляемся по России и будем сегодня изучать различные деревья. Это первый тур программы «Берегаля Пираник». Напомню правила. Мы записали рассуждения детей, которые говорят о различных вещах, предметах, свойствах разных деревьев. Ваша задача угадать, о каком дереве идет речь. Итак, давайте, с кого начнем? С меня. Райан, готов? Смотрим внимательно. Первый вопрос будет для тебя. Про нее говорят, что она плачет, а весна у нее очень сладкий запах. Ее любимые места около речки и пруда. Она так и тянется к воде. Ее веточки очень тонкие и гибкие. Когда она цветет, появляются желтые цветочки, а еще ее называют вербель. Итак, Райан, как ты думаешь, что это за дерево? Ива. Пахнет вкусно. Пахнет очень вкусно. Это правильный ответ, это действительно ива, а по-татарски это дерево называется тал. Итак, продолжаем мы, Амина, с тобой. Внимательно смотрим на экран. Когда это дерево цветет, его цветочки белые свечки, а осенью они превращаются в зеленые колючие шары. У него очень тонкие веточки. От него приятно пахнет весной, когда он цветет. Из его орешков можно делать поделки и рисовать ее листьями на бумаге. Скорее всего, каштан может. Каштан. Да, правильно, молодец. На татарском это дерево звучит как кестане. Запомните, пожалуйста, этот перевод. Мы продолжаем. Райан, готов? Да. Смотрим на экран и угадываем дерево. Из этого дерева получают орехи, которые богаты витаминами. Это очень высокое дерево. На его веточках растут шишки и иголки. От нее очень приятно пахнет смолой. Они любят тепло. Из ее орехов можно получить полезное масло. Их можно увидеть не только в лесу, но и в садах и парках. Как ты думаешь, Райан? Кедр. Кедр. Да? Это правильно, молодец. Это действительно кедр. Очень доступно объяснили мальчишки и девчонки, наши друзья и помощники нашей программы. Кедр по-татарски «эрбет». Запомните, пожалуйста, да, это слово переводится именно так. Продолжаем. Амина, следующий вопрос будет для тебя. Смотрю внимательно. Она похожа на елку с колючими иглами. Эти иголки растут пучками на ветках. Это очень необычное хвойное дерево. У нее мягкие иголочки. Весной на веточках появляются разноцветные шишки. Это дерево очень полезно при постройке кораблей. А еще оно сбрасывает свои иголки осенью. И весной на их месте вырастает новое. Итак, как вы думаете, Руслан, Амина? Сосна. Не совсем. Лиственница. Лиственница, да, совершенно верно, отлично. Лиственница по-татарски «карагай». Итак, на очереди 5-й вопрос. Его мы смотрим все вместе. А вот кто будет отвечать, чуть позже узнаем у нашего компьютера. Внимание на экран. Из его листьев делают специи и кладут в суп, чтобы было вкусно. Например, в суп с пельменями. Из его листьев делали венки в Древней Греции.
Это еще может быть не только дерево, но и кустарником. Он всегда зеленого цвета. Листья этого дерева можно найти в любом доме. Его листьев много витаминов и минералов. Итак, уважаемый компьютер, выбери, пожалуйста, команду, которая будет отвечать на этот вопрос. Итак, Амина? Лавровый лист. Да, то есть не лист, а лавр, целое дерево. Лавр по-татарски «дефне». Итак, завершаем мы первый тур и подводим промежуточные итоги. У нас пока впереди Амина с Русланом. Райан, не расстраивайся, еще 2 тура впереди. Есть шанс оторваться и заработать заветные баллы. Мы продолжаем нашу программу. Мы продолжаем нашу программу. Давайте вспомним деревья, которые мы сегодня выучили, а точнее их название на татарском. Райан, как будет по-татарски ива? Тал. Тол. Хорошо. Амина, тебе слово каштан. Кестенен. Кастана бик яхша. Райан, кедр. Эрбет. Супер. Амина, лиственница. Карагай. Супер. И, Райан, тебе дерево, которое называется лавр. Дефне. Отлично, мы с вами, друзья, повторили, вспомнили названия деревьев, которые выучили в первом туре. Пора переходить во второй. Правила здесь очень простые. На экране появится 9 ячеек. Там все деревья, которые мы сегодня выучили. Обязательно мы с вами разберем, где какое дерево. Ваша задача запомнить, где что находится. У вас на это будет 15 секунд, поверьте мне, этого достаточно. Родители, помогаем, полноценно участвуем и готовы открыть ячейки. Давайте посмотрим на экран. Вот в таком порядке будут располагаться картинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Итак, 15 секунд. Смотрим, запоминаем. Итак, время вышло. Будем прямо сейчас отвечать на вопросы. Они будут очень легкие. Амина, начнем с тебя. Скажи, пожалуйста, где находится ива? Под каким номером? Первый. Первым. Точно? Открываем цифру 1, проверяем. Там находится ива плакучая, конечно. Аплодисменты. 1 балл достается тебе. Итак, Райан, где находится каштан? Во втором. Цифра 2, думает Райан. Регина, согласна? 2. Открываем, пожалуйста, цифру 2. Там находится каштан. Отлично, молодцы. 1 балл достается Раяну. Амина, Руслан, переходим к вам. Где находится лиственница? 4. 4. Давайте открывать цифру 4. Да, правильно, там находится лиственница. Молодец, отлично. Раян, скажи, пожалуйста, где находится кедр? В третьем. Цифра 3. Точно? Да. Да. Открываем цифру 3, проверяем. Да, там находится кедр. Супер, молодцы. Отлично, разбираетесь. Это очень радует. Итак, переходим к 5-му вопросу. Уважаемый компьютер, выбери, пожалуйста, команду, которая будет на него отвечать. Райан и мама Регина будут отвечать на следующий вопрос. Где находится лавр? Лавр. 5. Так, Регина, что-то... Вижу долю сомнений. Нет, цифру 4 мы уже открыли. Да. Значит? 5. 5. 5. Я принимаю этот вариант ответа. Давайте открывать, смотреть. Да, там находится лавр. Вот именно так он выглядит. Второй тур завершен. Пора подвести итоги. У нас пока ничья. Значит, все самое интересное будет дальше. Оставайтесь с нами. Итак, друзья, мы продолжаем нашу программу. Уважаемые зрители, если вы пропустили наши выпуски, то подписывайтесь на YouTube-канал Шаян ТВ. Там много интересного, познавательного и увлекательного. Но прежде чем мы перейдем к 3-му туру, давайте вспомним слова, которые мы сегодня с вами выучили. Итак, ива, тол, каштан, кестене, кедр, эрбет, лиственница, карагай, лавр, дефне. Переходим к 3-му туру. Нас ждут небольшие загадки, ребусы. Для каждой команды на экране появятся 3 картинки. Все они так или иначе связаны с одним деревом, которое мы сегодня выучили. Ваша задача — назвать правильный ответ. Вот и все. За правильный ответ получаете 1 балл. Итак, с кого начнем? С меня. Ну, Амина была быстрее. Давайте с нее начнем. Первый ребус для тебя. Смотрим. Ива. Так, сразу я хотел сначала спросить, что мы видим на экране. Хорошо, почему ива? Потому что там она плачет от сковородки и
это, как сказать, Что это? из нее плетут корзинку. Кажется, Из нее придут корзинку, да. Мне добавить нечего. Ты большая молодец, за секунду справилась с этим заданием. Я думал, будет немножко сложнее. Будем сейчас, значит, выяснять, все объяснять, разъяснять, но нет. Молодцы наши участники. Переходим, Раян, к тебе та же самая задача. 3 картинки появляются, ты называешь ответ. Хорошо? Итак, как ты думаешь, что это? Лавр. Лавр. Почему? Иногда кладут в суп. Так, лавровый лист кладут в суп. Так. Из него делают специи. Специи его из него еще делают. Так, а еще? А вот это вот что за древняя Греция? Как ты думаешь, что там изображено? Это Олимпийские игры. Древнегреческие. Помнишь, что дарили на первых, если знаешь, на первых Олимпийских играх? вот эти вот, как она называется? Лавровую ветвь дарили. Конечно, это правильный ответ. Молодцы. Это действительно лавр. Кладут в суп, конечно, символ первых Олимпийских игр, лавровая ветвь. Итак, друзья, настал самый торжественный момент нашей программы. Пора подвести итоги. Сегодня в нашей программе ничья. Обе команды с равным счетом заканчивают нашу игру. Поздравляю вас с победой. И, конечно, мы дарим вам подарки. Нашим участникам мы дарим памятные подарки от канала Шаян ТВ, программы «Бергаля Вероник». В эти кружки можно налить вкусный чай и с теплотой смотреть наш телеканал. Я надеюсь, что мы встретимся с вами снова, уважаемые родители. Давайте поаплодируем нашим детям. У них впереди большое будущее. Ну и, конечно, друзья, с вами мы прощаемся ровно на 1 неделю. Встретимся для того, чтобы учить новые слова.